Всем привет! Сегодня у нас очередной выезд на природу на вот этом велосипеде. Ладно, ставим палатку и продолжаем. В общем-то вышло как-то так. Там у меня повербанк от Interstep, кемпинговый фонарик, но я его немножко переделал. На этот раз я решил больше запастись светом, взял с собой повербанк на 220 вольт, ну а теперь можно заняться костром. Ну и куда же без средств остановки? Иногда неплохо так выбраться. Я сегодня с собой опять взял спиннинг, побольше приманок. Сейчас посижу у костра, приготовлю себе поесть, поставлю камеру на ночной таймлапс и уже буду спать ложиться в ожидании утра, чтобы заняться рыбалкой. Я допустил фатальную ошибку. Я забыл взять с собой железную тару, в которой мог бы закипятить воды и сделать себе чая. А это был такой достаточно важный процесс. Хотя есть один способ, и мы набирали воду в бутылки пластиковые полностью, чтобы воздуха не было, и кидали прям в угли. Но зато у меня есть с собой лед в термосе. И завтра, когда я поеду по жаре, будет нормально. Да простят меня вегетарианцы. Я, правда, сам таким раньше был. Я сейчас такой сижу. И первый раз за долго я прям как будто спокойствие какое-то. Обычно немножко было не так. Пошла съемка, подключил повербанк. Что-то пока вообще тишина. И как только сказал, что-то как будто бы есть. Нет, что-то есть. Окунь маленький, да? Вот. Не тебя ли я видел вчера? Потому что я такой же думаю, что совсем тишина. Маленький на самом деле. Солнце все выше. Это значит, что нужно собираться ехать обратно. Там какой-то карьер. В одном из видео я с дрона его снимал. Ну, рыбалка особо не пошла. Только один окунь был и все. Переместился в другое место. Буквально 150 метров. Ничего себе! А больше года назад, а может год назад, этого не было. Я помню, когда мы приезжали с братом, допустим, на дачу. Люди так
так радовались, что кто-то пришел, что-то у них купил. Не, магазин неплохой был на самом деле. Жалко, жалко. Здесь он нужен. Интересно. Да? Примерно как-то так. Для тех, кто сомневался, вот еще лед. Смотри-то, как хорошо ехать. Вот кто-нибудь поверит, что сейчас в 10 километрах, может даже в 8, там идет ливень. С ума сойти. Спасибо всем за просмотр. До новых видео. Что, такие звуки вообще страшные, вообще ужас. Так трясит. Он током бьется, кстати. Велосипед током бьется и так далее. 500 кило по миллиону вольта, подумаешь. А ну вон, я вижу. Еще бегать приходится. Нормально. На работе сутки был, ночью не спал. Пришел домой, поспал полдня, а теперь ехать, еще и бегать в гору. Фух, нормально. Мне ехать нужно куда-то туда, где солнце садится. Нифига себе. Да. А ну поймаю я его или нет? В мире животных. Да, интересно, конечно. Ладно, иди гуляй. Это паук. Он на кого-то охотится. А это щука. Наконец-то я в жизни увидел это дело.